Доброго дня, це окрема думка Інна Богословська, депутат народний депутат Верховної Ради, позафракційна сьогодні гість нашої програми. Я Вас вітаю і Доброго дня. Ну у нас немає вибору. Ми мусимо починати з вашого рідного Харкова з надзвичайної події, яка трапилася сьогодні. Зранку із того, що стріляли в Геннадія Кернеса. Які версії є? Яка ваша думка? А, что вы знаете, что вы можете рассказать про это? Ну, первое, я хочу сказать, что только что я говорила с Харьковом. Зараз Геннадий Кертес на операционном столе, у него очень тяжкое поранение. Это э, простреленная полностью печень, селезенка, э, поврежден ли позвоночник, пока подтверждения нет. Он не транспортабелен, его нельзя никуда перевозить, поэтому операция делается прямо сейчас. Э, версий несколько. Ну, в связи с тем, что у нас пока вообще никакой оперативной информации от э, специальных органов, ни от милиции, ни от СБУ, э, версии выстраиваются исходя из того, что происходило в Харькове в последнее время. Совершенно очевидно, что буквально последние там, две недели э, активность Кернеса на стороне пророссийских сил очень снизилась стало видно, что акции «Колорадов», как их в Харькове называют за счет этой полосатой ленточки, стали бессистемными, слабыми, плохо организованными. Все знали, что когда Кернес стоял за этим, за организацией и финансированием, когда оплот выполнял главную роль в этих пророссийских антиукраинских акциях, то все было очень высоко организовано, очень цинично и хорошо проплачено. Последние две недели стало очевидно, что денег у сепаратистов стало мало, потому что стали ходить очень мало на акции, а без денег туда никто не ходит. Стало понятно, что силовой аспект снизился, потому что практически не было уже избиений, очень мало было людей. Сбитыми. То есть Харьков начал говорить о том, что, возможно, Кернес все-таки сделал последние две недели выбор в пользу Украины. То, что он пытался угодить всем одновременно, это тоже было понятно. Он вроде и с властью договорился, и в то же время полностью организовывал пророссийские митинги. Поэтому сейчас версии две. Либо его наказали за то, что он отказался поддерживать русских и пророссийские движения, и э, это, знаете, такое показательное наказание для тех, кто отвернулся от э, русских и от Януковича, потому что сегодня это одно и то же. Либо это э, может быть, нельзя исключить, что это плата за э, тот беспредельный... Э, наглый то беспредельное наглое давление на бизнес, которое было в Харькове, безусловно, в судьбе Кернеса сотни людей, которые не раз желали ему смерти, это абсолютно точно. Mm -hmm. Поэтому я думаю, что и та, и та версия имеет полное право на существование. Очень жалко, в любом случае жалко человека, у которого так и тяжелейшее ранение, но в общем каждый, каждый получает то. Що засужує? А але коли ви говорите про цю версію, що э, мітинги стали менш організовані і э, менше жертв стало, і так далі, це говорить про те, що Кернес прийшов на бік України. Це значить, що він наскільки був впливовий, що без нього немає там людей, які працюють на Януковича. А, Кернес, а, Кернес – це людина, чоловік, який а. хорошо организованную полукриминальную структуру в виде клуба Оплот и всего, что вокруг него. Uh -huh. Не забываем, что сам Кернес тоже вышел из криминальной среды, он имеет серьезное уголовное прошлое, и поэтому контакты, начиная от валютных обменников и дальше, это контакты, которые никуда в жизни не уходят. Uh -huh. Второе, безусловно, у него была очень серьезная поддержка среди бюджетной сферы города, потому что он очень жестко выстроил вертикаль власти. Город, сам город выглядит прекрасно. С точки зрения эффективности как мэра, mm -hmm. если мы говорим о мусоре, дорогах и фонтанах, э, мэр был, конечно, наиболее эффективен. Кернес за все годы независимости Украины был лучшим мэром с точки зрения фонтанов. Но с точки зрения показательных убийств в центре города и людьми напрямую связанными с Кернесом, mm -hmm. зажима бизнеса. Э, покупки и скупки, медиа у всех, ликвидации свободы слова, тирании в отношении бизнеса, это все э, тоже правда, и э, сегодня очень трудно э, понять, кто же оказался э, с, этим, с этим помповым ружьем. И э, какой ваш прогноз политический от э, Кернеса выбили из рядов? И теперь, что, ну, что знаете, будет в Харькове? Да, вообще, Харьков ⁇ это боль моя, потому что там абсолютно э, бездарная, безхребетная областная власть. Mm -hmm. Губернатор, который вообще ничего не делает. Э, харьковские элиты называют его мастером по ничего не деланию. Mm -hmm. э, губернатор э, сейчас должен был уже, вот на момент, когда мы с вами разговариваем, собрать совещание. Собрать городских управленцев всех, понять, кто берет на себя ответственность за город. Ничего этого, естественно, не сделано. Точно так же, как во время э, избиения людей губернатор молчал, точно так же, как э, силовые органы пополам э, сегодня половина за Украину, половина за Россию, э, потому что те, кто за Россию заинтересованы сохранять за собой все коррупционные потоки, им правила не нужны. Им mm -hmm. нужно то, как было раньше. Все без правил mm -hmm. и, и все власти. Поэтому э, огромный вызов сейчас и для центральной власти, потому что э, иметь на приграничной территории губернатора, который вообще ничего не делает, это э, безобразие. А когда еще в этом городе, в центре областном, э, уходит отдел ⁇ Пока ⁇ но он не сможет эф эффективно управлять э, мэр, который был сильной фигурой, сегодня губернатор фактически должен на себя взять... і за городом і за область. Ну, ми всі ми питаємо себе. можливий взагалі, от як ви відчуваєте, я ви зараз за це переживаю. можливий донбаський сценарій на Харківщині Нет, Це Донбаски... можливо зробити? Донбаський сценарій на Харківщині неможливий. Не Уже сьогодні більше 2,5 тисяч людей об'єднано вооружені. всем легальным оружием, объединены между собой. Mm -hmm. У них расписано, что они будут делать в час чей, или это вторжение, или это террористические операции. Mm -hmm. Харьков будет сопротивляться, а Харьков будет Сталинградом. Но а это милиция? не имеет никакого отношения к власти. Так, это люди, и... которые самоорганизовались. И да. Так. І вони знаходять серед міліції, серед СБУ патріотів України, які їм допомагають. Дивіться, що мені вчора був цей мітинг за єдність України. Ультрас провели так. Я твершую з одної дитини, 19-річною хлопчика, який, мені... який мені написав, що нормальним людям дуже тяжко зараз вижити в Харкові. Харківська міліція на босі сепаратистів. Міліціонери казали до нас до Ультрас, таких як ви, ми на Майдані прибивали, забирали у нас червоний чорний прапор і казали, Беркутівець з шевронами Беркутя. сказал, надеюсь, тебя с ним похоронят. То есть это говорит про то, что харьковская милиция не є зараз на, на боти, а, про есть сейчас на боте У достоверная про информация а, даже по отделам. В каких районных отделах милиции в городе Харькове mm -hmm. люди, милиционеры настроены проукраинские, в каких пророссийские. У нас есть два а, отделения милиции, в которых подавляющее большинство это те люди, которые из рук в руки русским передадут город. Mm -hmm. И то, что в этой ситуации мы Политики и общественность об этом знают а министр внутренних дел ничего не делает, который заявил, что он за Харьков ответственный, губернатор, который является ставленником Авакова, абсолютный бездельник, ноль, который не влияет ни на что, это свидетельство, что центральная власть по-прежнему спит. Как Турчинов спит, как главнокомандующий с этой антитеррористической операцией, это просто уже на голову мы не налезет. Мы сейчас про это и Аваков спит с Харьковской милицией. Сейчас про антитеррористическую операцию мы продолжим разговор с Инной Богословской. После небольшой рекламы, пожалуйста, будьте с нами. Народний депутат України Інна Пословська позафракційний депутат сьогодні гість окремої думки? Ми продовжуємо розмову про, про те, наскільки адекватно реагує влада на виклики Південного Сходу, так би мовити. Як ви оцінюєте хід антитерористичної операції взагалі ситуацію цю Слов'янську? Зокрема, мені би хотілося почути вашу думку і враження від допиту офіцерів СБУ вчорашнього, яку ми побачили. Як ви на це все реагуєте? Як ви це оцінюєте? Ну вы, наверное, знаете, что я, э, если не знаете, скажу даже дату, я со 2 э, марта требую отставки Авакова, потому что когда мы имеем 300 тысяч человек в милиции, который э, пытается управлять человек, не имеющий ни профессиональной подготовки ни опыта, ни морального, э, моральной позиции, его никто не уважает в милиции, его никто не признает министром, и ситуация сегодня в МВД неуправляемая. Это основная сила в правоохранительных органах. 300 тысяч человек плюс 20 тысяч национальной гвардии. Это больше, чем в два раза, чем наша армия. Милиция является основной действующей силой антитеррористической операции. Но мы слышим э, пояснение вакова в Фейсбуке по поводу действий СБУ. а не по поводу дійсності власної міліції. Він ще розказав, що первое... міліція функціонально не готова виконувати свої обов'язки. Попереду велика кадрова чистка. Може він не може відразу цю ротацію привести? Слухайте, ми це слухали півтора місяці назад після випадків в Харкові, коли міліціонери хлопали, мілі. коли захопили Харковську адміністрацію. З тих пор в Харкові не зроблено нічого. Коли харковські міліціонери вместе з сепаратистами заставили людей ползти... Помните на коленях. Да. И наступали на ноги и говорили: mm -hmm. больно вам, эти милиционеры работают до сих пор в Харькове. Вот вам министр внутренних дел. О какой -то террористической операции мы можем говорить? Совершенно очевидно сегодня. Начала работать в Украине разведка СБУ. Mm -hmm. Все остальные структуры пока это просто кошмар. Э -э немедленно нужно назначать другого министра внутренних дел. Немедленно нужно усиливать все, что касается внутренних войск. Э, немедленно нужно э, ставить нового начальника генерального штаба. И нужно прекратить э, эти спекуляции. Есть человек, который профессионально устраивает всех. Значит, нужно его ставить, не хочу сейчас называть фамилии. <э, элиты знают, что нужно делать. Э, вот эти шкурные все интересы поставила Авакова Тимошенко, как близкого ей человека, для выполнения, как он сказал, специальных заданий. Вот он и выполняет специальные задания. То догоняет ее политических оппонентов, то уничтожает правый сектор. Ничего не делается. И э, если мы пытаемся сегодня найти ответ по качеству антитеррористической операции с абсолютно импотентом министром внутренних дел и с практически не работающей армией, этого э, выход э, выхода здесь нет. Кадровые решение. Это а те, первое, что, что нужно А то, что вчера э, взяли в полон, ну, не вчера, позавчера, взяли в полон трех офицеров СБУ. А что перед слушайте, этим Люди ехали с оружием. А, э, да, да. а что перед этим животы с паролей никто не найдет? А что СБУшников арестовали? А что э, арестовали представителей ОБСЕ? Это что такое? А что такое 20 человек э, самообороны освободили здание в Мариуполе? А передали его милиции, и милиция его опять отдала сепаратистам. Ну, на это... самом деле судіть надо за халатність, або за, за злоупотреблення службовим положенням міністра внутрішніх справ. Тобто ми говоримо про те, що система правоохоронних органів і система СБУ і армії це абсолютно деморалізована, зруйнована річ. Нет, это правильно не чи так. ні? Я це не так, абсолютно. Пробачте, от вчора коментував якийсь бандит захоплення цих офіцерів СБУ, якийсь там керівник самооборони, так, їхньої горлівської. И он говорит, что профессионализма ноль и мужества ноль в противников Альф Ну вот смотрите. Э... То есть, когда это говорит бандит, он это пронижает. Я, я разумею, хочу что... сейчас привести пример из недалекого прошлого Украины, когда были рейдерские атаки на предприятия. Вот очень похожая ситуация. Когда кто-то нападает... Вот тогда СБУ хорошо работал. Нет, нет, вот я сейчас не об этом. О том, как вообще в подобных ситуациях ведется управление разбалансированными структурами. Mm -hmm. Управление чужой структурой. Есть четкие правила. Ты в этой структуре находишь преданных истинных людей. Под них делаешь небольшие работоспособные группы. И на всю остальную массу не обращаешь внимания. Это... Ну, я... Простыми словами сказала, как это решается в, струк... в системе управления. Ничем не отличается управление разбалансированного СБУ. Правильно поставленный профессиональный руководитель, которого слушают, этот руководитель, который выбирает только тех, на кого он может опереться, не на систему СБУ. А на рабочие структуры, которые можно собрать. Точно так же, как недавно бывший руководитель внутренних войск говорил, во внутренних войсках можно собрать несколько работоспособных групп, которые будут выполнять точно и профессионально определенные приказы. Сегодня говорить о системе МВД это безумие. Так же, как в Харькове, никто не мог освободить Харьковскую областную администрацию, пока туда не приехал Винницкий Югар и Полтавский Биркут. Что так сложно это сделать? Возьмите центры силы, возьмите Все людей, взлет. которые Все будут взлет. получать не, не только моральную мотивацию, но и материальную. Мы для этого приняли закон, приравнивающий участников сегодняшней спецоперации к участникам боевых действий. Это другая зарплата, это другие преференции. Все можно сделать. Было бы желание, умение. Они занимаются чем угодно, кроме прямых обязанностей. Вчера завелся ультиматум штабу так званой бедной армии Юго-Востока. не вымоги стари, а мне Іссія всіх учасників протестного движення на Востокі, руський я з референдум і самоприділені регіону, адміна повершення цен і тарифов. Вони кажуть, що якщо до завтра, 29 квітня, до 14 години всі вимоги їхні не будуть виконані, вони перейдуть до активних дій. Що це значить? Это значит, что план, о котором я говорила уже давно, что на майские праздники Москва будет пытаться максимально дестабилизировать ситуацию внутри, вплоть до вторжения. Сегодня вопрос вторжения чуть-чуть притормозился за счет того, что... Буквально несколько дней назад, не хочу пугать население, но буквально несколько лет назад опасность вторжения превышала 80%. Соединенным Штатам Америки удалось остановить этот процесс, притормозить его. И на сегодня у нас есть надежда, что все-таки на прямое военное вторжение в ближайшее время Путин не пойдет. Но то, что они пойдут на создание общественных, гражданских конфликтов по, по типу гражданской войны на майские праздники, это абсолютно точно. Поэтому сегодня... Сегодня от власти требуется только одно. Они должны понимать этот вызов. Армия освобождения Юго-Востока за неделю до атаки на Луганск сделала об этом заявление. Я лично взяла этот имейл и переслала его руководителям всех наших правоохранительных органов. Никто на это не отреагировал. То есть любой разведчик вам в сегодняшней ситуации скажет, 90% информации берутся из открытых источников. Только нужно уметь с ней работать и уметь вычленять главное и второстепенное. Армия освобождения Юго-Востока полностью финансируется, контролируется и управляется специальными разведывательными службами России. Если есть это заявление, значит, Россия сегодня не лукаво действует. Она говорит и делает. Тупо, прямолинейно, и мы должны точно так же сопротивляться этому и противостоять. Мы продолжим за несколько минут, а после рекламы продолжим разговор с Инной Бословской. Дочекайтесь, пожалуйста. Продовжуємо розмову з Інною Богословською, народним депутатом Верховної Ради позафракційною? А ми закінчили на власне попередженнях від штабу так званої б'єдної армії юго Востока. Ви кажете, що це фінансується Росією? Скажіть мені, будь ласка, тоді наскільки зараз ситуація в Донбасі контролюється? А Ахметовым, Ефремовым, рыбаком. Вы не имеете на процессы, вот, которые там происходят сейчас? Сегодня управляет тот, кто платит деньги. давайте разберемся, из каких источников идет финансирование. За счет денег Януковича, которые за рубежом и внутри Украины, финансируются государственные служащие, милиция, которая продолжает получать на Донбассе двойную зарплату, в том числе в конвертах, не Бед от власти. Кого? Это деньги Януковича угу. и люди Януковича, которые остались внутри. И вот этот блок, деньги Януковича, это государственные служащие, правоохранительные органы Донбасса. Есть второе лицо, которого очень мало знают в Украине, это олигарх, миллиардер Владимир Нусенкис, ой, Виктор Нусенкис. Он финансирует полностью все, что так или иначе связано с православием. Вот эти бабушки. Гражданское население, которым прикрываются сепаратисты, это все люди, которые получают деньги по источникам Нусенкиса. Он ближайшее лицо патриарха Кирилла. Он э, отстраивал эту систему э, православных преданных лично ему, персонально ему. Он это отстраивал больше 15 лет и э, Фигура достаточно таймничая для Украины, но это его деньгами сейчас финансируется вот этот сегмент гражданского населения, которым прикрываются и все эти иконы. И третье, это Иванющенко, через которого и через людей, которого финансируется криминалитет. Вот сегодня три основных источника. Поэтому, насколько способен Ахметов повлиять на эту ситуацию? Сегодня он сможет повлиять на ситуацию только в том случае, если он наберется смелости и объявит войну внутри региона. Он не влияет на эти процессы, он ими тем более не руководит. Если Ахметов наберется смелости создать Донецкий Майдан, Донецький майдан Проукраїнський. ви вірите, що це місто? только в этом случаї он почне серйозно влиять на ситуацію. Пока зараз його влияння нівелірована. Ну історичність, з якою а, Левченко на з'їзді сказав, що відокремити Донбас від України це однаково, що кинутися з 10-го поверха. Якраз говорить про те, що а, вони а, втрачають контроль і вони не готові. до каких-то решучих, решучих... Они пропустили то время, когда они могли повлиять на ситуацию. Сегодня очень похожая ситуация с ситуацией на Майдане. Когда все считали, что лидеры оппозиции влияют категорически и могут определять ситуацию на Майдане. Они могли как-то ситуативно влиять так или иначе, но Майдан Действовал по своей логике. Точно так же пророссийские движения сегодня существуют вне зависимости уже сегодня mm -hmm. от воли Ахметова или Ефремова. Они могли эту ситуацию купировать в начале. Когда это все только зарождалось, а чего у них сделала? хватало ресурсов. А Я уверена, что они вначале решили, что они могут таким образом поторговаться за преференции от новой власти. И это все закончилось плачевно. Сегодня и они утратили возможность напрямую влиять. И сегодня спасти ситуацию в Донбассе может только Донбасский Майдан, либо война. Патіпу сицилійської війни, яка була в 90-х. вчора. Тарута заявив про те, що необхідно референдум провести 25 травня, паралельно з президентськими виборами. Що ви думаєте про це? Взагалі про можливість такого референдуму про референдуму, про взагалі легальність такого референдуму і про наслідки, які можуть бути ну давайте говорити, що з точки зору закону його провести вообще невозможно. С точки зрения политической целесообразности его проводить, это абсурд. Потому что подобного рода референдумы, которые могут повлиять на судьбу страны, не проводятся за 25 или 30 дней, они не проводятся при отсутствии процедуры и так далее. Что из того, что если вопрос там, статуса Донбасса как автономной или совсем отсоединенной территории будет решаться в рамках страны? Естественно, что абсолютное большинство людей выскажутся против. Да. Но это как-то повлияет на соотношение сил внутри Донбасса? Никак. Поэтому мы сегодня должны понять, что реально в Донбассе, по моей оценке, 50 на 50 сейчас соотношение сил. Мы говорим не о тех, кто активно против отсоединения, либо активно за. Если мы возьмем баланс сил, сегодня 50 на 50 в Донецке и в Луганске. 60 на 40 в пользу России. Но проблема в чем? Так как идет сейчас операция военная, так как все города, которые в Донецке имеют сепаратистские центры, расположены по трассе Харьков-Мариуполь, это свидетельствует о том, что Луганск вообще как единица перестает иметь какую-либо позицию. Если отрезается Донбасс по трассе Харьков-Мариуполь, то Луганск остается в подбрюшье. И поэтому, именно поэтому в Луганске сегодня таких особо активных действий уже и нет. Решающей остается Донбасс. Если вы карту представите, там такой как аппендицит, такой как Полуостров. Вот этот полуостров отрезается от трассой Харьков-Мариуполь. Именно по этой трассе сегодня все города, в которых э, сепаратисты оккупировали э, помещение власти. Э, это значит, что именно по этой дуге э, Путин собирается резать эту часть территории. Э, на сегодня крайне важно, чтобы э, мир понял, что Путин, если зайдет, то он уже останавливаться не будет если зайдет, то есть вопрос зайдет ли Путин военной прямой военной интервенции в Украину, это вопрос реально третьей мировой войны. Вот это то, о чем я и Такие политики, как Порошенко, сейчас, те, кто эмиссары наши на Западе работают. Это главный месседж, который мы пытаемся донести до всех иностранных политиков. А политики с все? Я думаю, что вы все. Не а, а нет, вы знаете, сведомицу? сегодня, вот, например, в Соединенных Штатах, там есть две группы: есть ястребы, есть голуби. Ястребы говорят о том, что да, это вызов всему миру. Mm -hmm. Не только республиканцы, и среди демократов. Кэрри является представителем ястребов в администрации Обамы. Голуби говорят о том, что ну что вы, зачем бояться России? Это слабая страна, у нее слабая экономика, у нее депрессивная демография, никто там не собирается воевать, люди пьют, у людей низкие доходы, никто не будет воевать. Это абсолютное легкомыслие, и мы пытаемся говорить с представителями и голубей тоже что Соединенные Штаты, как фактически главная действующая сила в НАТО и как страна, которая по-прежнему является сверхдержавой, должна понять, что это вызов ей. Та вона перестане бути сверхдержавою, якщо вона Конечно. не зможе зараз відстояти свій інтерес, yes. перш за все. Германівна, дякую за розмову. Вам було дуже цікаво, мало часу. Дякую вам, що були yeah. з нами. Інна Богословська, депутат Верховної Ради, позафракційна, була гостем окремої думки. Лишайтеся з ТВА. Дякую, трішки мало часу.